Сьогодні на першій шпальті. Старість у радість. Чи може фондовий ринок забезпечити гідну пенсію? То, чого ми очікуємо, це пенсіонна реформа. І ми абсолютно впевнені, що без неї розвиток фондового ринку неможливий. Кінець епохи неоліту. Як 3G-інтернет змінить якість життя в країні? Сам зніпінням жду значка 3G у себе на телефоні. Вибратися з ями. Коли в Украине повернется до военный життя. жизни. Ну и ещё одно. Особливий погляд на экономичные події тижня вид Майкла Щура. Если вам еще нет 35 лет, то надеяться на государственную пенсию как минимум опрометчиво, потому что государство в этом вопросе плохой помощник, и стоит самим задуматься о том, как накопить себе деньги на достойную старость. Зато помощником в этом вопросе может стать биржа вроде той, что расположена у меня за спиной. Крупнейшие пенсионные фонды на Западе зарабатывают свои деньги именно на фондовом рынке. Именно благодаря этой системе в любой стране Европы вы можете увидеть жизнерадостных, красиво одетых и хорошо обеспеченных пенсионеров. Пять последних лет фондовые рынки развитых стран стабильно растут, в среднем на 15% каждый Натомість украинский фондовый рынок стабильно падает, приблизно на 20% на год. А главная проблема украинского фондового рынка. Да? Право собственности не защищено. Судебная система у нас не существует в принципе. Да? В зависимости от пачки ваших денег вы решаете любой вопрос да? и переписывается предприятие куда угодно. Не створивши умови для нормального розвитку власного фондового ринку, держава не дає можливості громадянам інвестувати їхні гроші, в тому числі у західні біржі. А отже, в Україні не існує законних механізмів для появи заможних людей. Для того, щоб інвестувати за кордон, український гражданин має отримати ліцензію Национального банку України. Якщо ви хочете купити акції якоїсь компанії на одній западних бірж. І для того, щоб отримати ліцензію, ви повинні потратить один місяць времени, то ця інвестиційна можливість, вона вже перестане бути можливістю через місяць. Поэтому це лишено всякого, всякого смысла. Також без створення цивілізованого фондового ринку неможливе проведення пенсійної реформи в країні. Наприкінці лютого парламент ухвалив закон, яким підвищується пенсійний вік жінок і обмежують пенсії працюючим пенсіонерам. Причина проста: дефіцит бюджету. МВФ пропонує як варіант зменшення дефіциту бюджету пенсійного фонду скорочення, ну скажімо так, оцього цієї величезної дирки в бюджеті пенсійного фонду, а розглянути нам все таки питання щодо підвищення пенсійного віку. З проблемою подібною до української стикалися усі країни східної Європи, зокрема Польща. Там вдалося її вирішити за рахунок створення приватних пенсійних фондів, які інвестували кошти вкладників у компанії, що котуються на Варшавській фондовій біржі. У виграші опинилися всі: як біржа, яка отримала найбільших інвесторів, так і пенсіонери, котрі змогли забезпечити собі гідну старість. Чи зможе Україна реформувати свій фондовий ринок і створити умови для роботи приватних пенсійних фондів? Перша шпальта розпитала голову національної комісії з цінних паперів та фондового ринку Тимура Хромаєва. что нужно сделать в стране я не говорю сейчас о внешних факторах, понятно что идет война и так дальше, но все-таки что нужно сделать для того чтобы фондовый рынок в конце концов стал таким чтобы украинские компании IPO проводили не за рубежом а в украине например? Необходима более тщательная и лучшая защита инвесторов необходимо повысить уровень ответственности игроков рынка. Необходимо также обеспечить новые источники, источники финансирования этого фондового рынка для того, чтобы тот ресурс, например, безусловно, то, чего мы ожидаем, это пенсионная реформа, и мы абсолютно уверены, что без нее развитие фондового рынка невозможно. Но также уверены, что это будет одним из первых шагов правительства при достижении макроэкономической стабилизации страны. Как пенсионная реформа может способствовать развитию фондового рынка? В первую очередь это возможность людей накапливать средства для для полноценного да, своего для, для полноценной своей жизни, наверное, при достижении пенсионного возраста. Пенсионная реформа позволяет дать возможность людям. Да, простым людям накапливать свои средства путем использования э, профессиональных э, компаний, э, профессиональных э, инвестиционных методик и стратегий для достижения наибольшей прибыльности. Ну, можно так, учитывая, безусловно, риски. Да. При этом диверсифицировав э, от банковского сектора да, в сторону более э, иных финансовых продуктов, таких как облигации, золото. Таким образом, э, люди могут да, покупать а, разного рода инструменты и зарабатывать на этом, а, у, увеличить свои возможности по заработку и получению тех знаете, прибылей и дивидендов от деятельности, куда маленький инвестор на сегодняшний день просто не имеет возможности войти. Что нужно сделать для того, чтобы у украинцев появились различные разнообразные инструменты для инвестиций в фондовый рынок? Что мы видим и что мы будем делать? А, у нас уже есть инициативы по выпуску новых инструментов- это корпоративные облигации, это инфраструктурные облигации. Все эти инициативы уже оформлены в соответствующих законодательных проектах, законодательных актов. Что, что главное, главное избежать всех тех проблем, которые у нас были в прошлом. это незащищенность кредитора и ответственность должника четко оформленная для того чтобы у нас не было да, того негатива который а, а, до сих пор продолжается а, мы а, от, от, даже отобразили пошли немного дальше и эти инструменты будут соответствовать многим нормам и стандартам закон, западного права такого даже как англосаксонского то есть в, а, в корпоративных облигациях мы предусмотрели там комитеты кредиторов да, где кредиторы имеют право требовать и, соответственно, навязывать стандарты управления собственнику бизнеса а, при наличии такого инструмента у него а, на рынке. А, ну вот, вот так, плюс еще важны деривативы. Да, в дополнение к тому, что вы говорили, а, на нескольких биржах у нас уже а, обращаются а, фьючерсы на валюту. А, вот, а, они беспоставочные, то есть вы не получаете валюту, но тем не менее вам заплатят разницу в случае или вы заплатите разницу здесь ну, этот этот инструмент он скорее для пока что для институциональных инвесторов то есть для более опытных да это вряд ли можно предложить физ инвесторам физическим лицам но тем не менее мы также предполагаем проведение через Верховную Раду закона о деривативах которые дадут возможность созданию цивилизованного рынка так, такого инструмента в будущем в ближайшем будущем. Ну, крайне важно. Согласен, диверсификация инструментов нам важна. И тут спрос будет встречаться с предложением. Спрос – это еще и пенсионная реформа. Это тот козырь, тот важный элемент, который нам необходим, чтобы все-таки налить да, кровь в организм. И мы увидим приход и внешних инвесторов, в том числе, и развитие еще частного инвестиционного сектора. Я имею в виду физически, когда будут пенсионные фонды профессиональные и эффективные, мы увидим большое количество даже частных игроков на рынке. Да, то есть я уверен, кроме ваших вкладов в пенсионный фонд, вы еще подумайте, а может быть не самому еще что-то купить на рынке и стать прямым акционером или инвестором какого то рода инструмента. Вот именно в Польше как определенный маяк для нас, мы видим, как это там происходило. И э, физлица, э, мелкие инвесторы и пенсионные фонды – это почти половина рынка, половина спроса. И они конкурируют на равных. ДАСТЕР. АВТОМОБИЛЬ ДЛЯ ПРИХОД. Ключи, будь ласка. Я беру. Я тоже. И я Далі на першій шпальті. Кінець епохи неоліту. Як 3 g інтернет змінить якість життя в країні? Сам зніпінь між двом значка три живе сіда на телефоні. Вибратися з ями. Коли в Україні повернеться до воєнний рівень життя. Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. Ну от. Опять не смог принять важное письмо электронной почты. Даже в самом центре Киева мобильный интернет ⁇ это скорее головная боль, чем средство коммуникации. Но в ближайшее время ситуация изменится. Как обещает нам Национальная комиссия регулирования связи и информации, скоро в наших мобильных устройствах появится связь третьего поколения. И тогда прочитать почту можно будет без проблем в любом уголке Украины. У розвитку мобільного інтернету Україна відстала майже на 15 років. Саме тоді у Європі почали розвиватися технології 3G. Більше того, європейські оператори зв'язку поступово переходять на четверте покоління швидкісної передачі даних, тобто 4G. Ми на протяженні 10 років мучились з так 2G, GPRS, Edge, медленним доступом в інтернет з наших мобільних телефонів. Контент не розвивався український. поскольку проникновение интернета было низкое. Гальмом развития новых технологий традиционно стала коррупция. Своего часа в палки у колеса ставил державный монополист – компания «Укртелеком». Ныне она належит все еще наибогатшему гражданину Украины Ринату Ахметову. В пятом году, 5 декабря, «Укртелеком» получил лицензию. Вернее, не 5 декабря, а в декабре 2005. И с тех пор монополист использовал эту возможность, чтобы не иметь конкуренции на рынке. І цьому вигідно продати свій бізнес-юніт, який зараз називається «Тримоб». І ось у лютому 2015-го сталася велика подія. Три мобільних оператори нарешті змогли придбати на відкритому конкурсі омріяні частоти 3 g Ми будемо впроваджувати технологію, ну якщо говорити за номерлацію, це 3,75. Це остання версія 3 g це досі з зовсім інша технологія. Практично різницю між цією версією 3G і 4G ви не помітите. Те, що стосується в термінів побудови, ну фактично сьогодні «Київстар» і Лайф заявили, що вже протягом півроку буде впроваджено цю послугу на ключових ринках. Тобто, очевидно, все буде починатися з Києва, але тут власне постає питання окупності. Ну тобто, в мене є велике побоювання, якщо серйозно не поліпшиться економічна ситуація, то воно може і застрягти на рівні великих міст. И, скорее всего, операторы будут внедрять ее только там, где у них есть перегруз их GSM-сетей. Вот массово у меня есть подозрение, что ее не будут внедрять в нашей стране. Надеюсь, регулятор за этим будет присматривать и как-то регулировать эти вопросы. Внедрение 3G в Украине пока поднимает больше вопросов, чем ответов. И найти ответ на эти вопросы мы решили у главы нацкомиссии Александра Животовского. Давайте мы поговорим о этом замечательном событии на нашем телекоммуникационном рынке, о конкурсе по продаже частот для 3G. Как вы оцениваете вообще результаты конкурса? Я думаю, что результаты конкурса очень хорошие. Все увидели прозрачные торги, все увидели, как создавалась цена. Самое главное, что было продано все три лицензии, поэтому каждый из операторов и в целом рынок получил равные возможности для развития. <сил compteur> когда эти частоты проданы, то осталось только запустить. Да, вот сколько времени пройдет, когда мы почувствуем все преимущества связи? Economic. Лицензионные требования в условиях э, э, лицензии э, есть требования о том, что 18 месяцев дается на покрытие больших городов, областных центров. Но я думаю, что все это будет происходить гораздо быстрее, насколько я понимаю, в планах операторов начать запуски в больших городах, там, начиная с Киева и там других городах миллионников уже там, чуть ли не летом. Вот, поэтому сам с нетерпением жду значка 3 у себя на телефоне. Ну вот здесь возникает два вопроса. Во-первых, мы разговаривали с заместителем главы администрации президента Дмитром Шимкивым. Шимки, и он говорит, что не нужно расстраиваться по поводу скорости, да, что у нас будет такой 3G, который по скорости сравним с связью четвертого поколения. Вы не можете прояснить, почему, ну, собственно говоря, насколько быстрый у нас будет интернет? Мне кажется, хорошие результаты будут всегда в местах, где достаточно много людей и где операторы фокусируются на том, чтобы услуга была качественной. Вот, поэтому, что касается детальных скоростей, это всегда понятие относительное, вот, но мне кажется, что это будет, ну, скажем так, в разы больше, нежели то, что сейчас по, получается по технологии Edge на 2G, которая имеет… Это вообще люди. ничего не получается, если честно. Я вот э, пытаюсь почту принять вот через раз. Ну, вот. Э, но, тем не менее, там какие-то новости все-таки можно там с грехом пополам читать. Вот. А здесь как будет? Здесь, я думаю, что <coughs> видео вы не посмотрите, вот. Но базовые услуги, в том числе нормальная работа электронной почты, она будет обеспечена. Угу. То есть это далеко от 4G, так понимаю? Ну да. Ну если бы вы заговорили о 4G, идут ли разговоры сейчас о том, чтобы нас внедрять в следующий формат, или это далекая-далекая перспектива? Абсолютно, эти разговоры идут. У нас есть действующая, очень динамичная рабочая группа с участием операторов с участием Министерства обороны и других специальных пользователей частот. И мы вместе разрабатываем план, как двигаться к 4G. Ну и сколько это времени займет? Ну, это так, год на подготовительной работы и вот примерно год на имплементацию. А вот сейчас много говорится о том, что даже внедрение 3G – это долгосрочные инвестиции. Собственно говоря, окупаться не будет долго. Будет ли интерес у операторов четвертое поколение развивать, если они еще не окупили третье? Естественно, мы все, как потребители телекоммуникационных услуг, хотим, чтобы 4G пришло раньше сюда. Ну и, насколько я понимаю, сейчас не так много устройств, которые поддерживают связь четвертого поколения. Абсолютно правильно, да. Если посмотреть на, на статистику устройств, которые используются сегодня в Украине, да и вообще в мире, их не так много. Поэтому коммерческий кейс по 4G сегодня, в принципе, не работает. А в каких странах это сейчас работает? Ну, насколько я знаю, есть ограниченные запуски в США, есть ограниченные запуски в скандинавских странах, то есть, которые... Южная Корея? Южная Корея, то есть это Япония, то есть это страны, где а. высокая плотность населения, б. технологическая продвинутость уже индустрии в целом, вот, и ну, все-таки небольшие географические размеры. Сейчас говорят много о том, что 3G невозможно будет запустить, например, в Харькове, в Виннице, в некоторых обла... районах Одесской, Днепропетровской областях. Это действительно настолько сложно? Частоты, которые мы раздаем, они также находятся в параллельном использовании Министерства обороны, специальных пользователей. Я так понял, что конверсия как раз подразумевает, да. что. Конверсия как раз подразумевает постепенный уход специальных пользователей из, из этих частот, что значит пере, переоснащение другим оборудованием и освобождение этих частот. И конверсия будет занимать от 2 до 3 лет. То есть о, в, в Харькове конверсии. может не быть связи года три? Да, года нет, 3 -3. абсолютно не так. То есть, это говорит о, о том, что в Харькове нужно будет более детально смотреть, где можно ставить базовую станцию, а где нельзя ставить базовую станцию. Я думаю, что как минимум центральные части области, то есть города-миллионники, на которые и ориентируются операторы в первую очередь по развитию, они будут нормально развиваться и нормально покрываться. Коли у 2014 році вартість долара стрибнула до 15 гривень, інфляція сягнула 25%, а промислове виробництво впало на 10%, Здавалося, що в Україні настала чорна смуга. Але вже на початку 2015-го стало ясно, що це була смуга біла, адже тільки у січні промвиробництво впало більш ніж на 21%, а долар доскочив до позначки 30 гривень. За висновками адміністрації президента, до кризовий рівень життя в Україні тепер повернеться лише у 2018-му. Це станеться за умови, що економіка уже сягнула дна, а влада перестане імітувати реформи і справді розпочне їх проводити. Журнал «Нове Врім 11 березня 2015 року. По вашему ощущению за последние три месяца стала ли э, экономическая ситуация в стране лучше или хуже? И с чем это связано? На ну, существенно ухудшилась, потому что мы видим э, падение промпроизводства, э, видим э, отрицательную динамику практически по всем ключевым отраслям: строительство, транспорт, связь. Я думаю, что 2015 год будет одним из самых трудных в истории экономики Украины. И нам придется ожидать снижения ВВП в больших объемах, чем это прогнозирует самые пессимистические сценарии правительства, к сожалению. Но мы, кстати, вот знаете, вот в прошлом году вы думали, что 2014 год у нас будет самым таким тяжелым годом, а 2015 год будет годом становления. И получается, каждый последующий год, к сожалению, нам кажется, наверное, точно не легче, Недавно администрация президента Украины заявила о том, что э, в 2018 году в случае, если мы сейчас достигли дна, и в случае, если правительство все будет делать правильно, Украину ожидает э, возврат к экономическому состоянию прошлого 2014 года. Э, насколько этот прогноз реален? Население часто воспринимает уровень жизни падение уровня жизни пропорционально девальвации. На самом деле это не так у нас инфляция значительно отстает от темпов девальвации традиционно, примерно в два раза. Поэтому э, падение ну, по 2014 году, году было не таким уж большим. А нас больше беспокоит 2015 год и удастся ли э, удержать падение ВВП в рамках 10%, что очень маловероятно, но возможно при определенном эффективных действиях правительства. Вот, потому что э, падение ВВП больше, чем на 10%, как правило, приводит к большей степени инфляции и э, к падению уровня жизни населения э, ну, на, наиболее бедных частей бюджетной сферы и так далее. То есть те, которые получают меньше всего, то есть живут на грубо говоря, на среднюю зарплату, там в размере по-моему 3,6-3,8 тысяч гривен. Вот, поэтому, на, наверное, бедные слои населения будут возвращаться к уровню жизни 13-го года, 2013-14 -го года будут возвращаться медленнее. Вот. Ну, а экономически активное население будет полностью зависимо от бизнес-активности. То есть, чем выше уровень деловой активности будет в стране, чем лучше он будет расти, тем лучше они будут себя чувствовать. Поэтому у каждого, я думаю, будет своя дата, но вот 18-20 год – это тот промежуток, в котором можно ожидать возврат и, может быть, небольшое превышение уровня жизни. Население, естественно, если мы увидим реформы, приток инвестиций, рост ВВП. Самое главное, чего должна продемонстрировать страна, так это помимо борьбы с боевиками на Востоке и установления мира там, то второй как бы, фронт, очень важный в стране, должно, должна быть именно борьба с коррупцией и проведение качественных реформ. Хотя бы одну реформу нужно продемонстрировать, что правительство может довести до конца и показать ее качественные результаты населению. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні днів для програми. Перша шпальта. Ігор Коломойський заявив, що не буде платити дивіденти акціонерам «Укрнафти». Він пояснює це тим, що Нафтогаз винен «Укрнафті» за видобутий газ. Цитую, «Укрнафта відбула газ, заплатила ренту, всі витрати, газ потрапив у газотранспортну систему, і вони собі записали у прихід невідомий виробник. Тобто нафтогаз не платить укрнафті. Укрнафта не платить акціонерам, але і Коломойський є акціонером «Укрнафти». таке собі замкнене магічне коло. Але якщо придивитися, то ніякої магії немає. Державна система гальмує газотранспортну систему. А в результаті хто винен? Коломойський. Це не магія, це класика. Нещодавно Wall Street Journal написав, що США заблокували на банківських рахунках 640 мільйонів доларів друзів Путіна, братів Рутенбергів та Юрія Ковальчука. 640 мільйонів доларів. 640! Що ж то треба робити, щоб стільки заробити? Розумієте, щоб заробити такі гроші, мені треба щонайменше п'ять тисяч років працювати журналістом. І при цьому нічого не їсти. Або мені треба вигадати щось неймовірне: Фейсбук, айфон чи Тесла Карт. Якраща ідея. Треба бути другом Путіна. Я краще попрацює п'ять тисяч років журналістом. І на останок новини алкоголю на алкогольному ринку України побили ще два пірати. Точніше, один пірат, а інший піратська копія пірата. Британські власники алкогольного напою Кептен Морган, на якому зображений пірат, подали позов на українських власників іншого алкогольного напою, на якому також зображений пірат, щоб ті анулювали свій логотип. Тобто, справжній пірат заявив пірату, який вдає справжнього що він не справжній і йому не місце у колі справжніх джентльменів. Дуель між флібустєрами, тобто перше засідання суду у цій справі, відбудеться 23 березня. А до того часу я вам раджу тверезо дивитися на речі і дивитися першу спальню. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальки.